Доброе утро, друзья! Жарится у нас картошечка. Да-да, под старой крышкой. Ругайте меня дальше. Ту крышку, которую я купила, она большеватая. Наверное, надо было на 26 мне покупать, хотя диаметр сковородки вот от внутреннего диаметра до вот от сих до сих 28 см. Но ту крышку, которую я купила, она тут молодая картошка прилипает. Я ее не до конца почистила с кожицей. И вот эта кожица, она прилипает. И получается, что моя крышка, она бывает на миллиметр с каждой стороны выступает. И та жидкость, которая скапливается во время, во время готовки, она вытекает сюда. Так, тут у нас что? Размораживается рыбка. Это мы из морей были в магазине, показывала вам видео. И холодильник-то пустой. Сейчас с вами поедем в магазин смотреть. Так, это сметану выкинуть. Лук тут, лук тут. Майонез есть для рыбы, чесночок, лимон, шоколад, уксус, кетчуп. Значит, надо майонез, надо. Хотя томатный соус есть. У нас гречка вчерашняя, сало, колбаса и салат. Вчера делали. Все. В общем, показываю вам, это мед. Показываю вам, чтобы вы, когда я буду в магазине, мне подсказывали, что купить. А то спрашиваете, всегда говорите. Чего вы у мужа спрашиваете? Буду у вас теперь спрашивать, что купить. Потому что засаливать мы рыбу будем в майонезе. Да, сметана уже старая. И в нет, ни майонеза у нас не хватит. Или, в принципе, можно просто посолить солькой. Еще вот клубничка осталась вчерашняя. Все, больше ничего у нас нет. Искала в морозилке укроп и лук. Нету. Лук сорвала стрелку на улице вчера. И очень вкусно пахнет. Хочу сюда покрошить стрелочку лука. И только замороженная петрушка. Есть-то свежая. Это я большие поотрывала вчера. Я еще не выбросила ее. Хотела выбросить, потому что поперебирала основное для салата. Но лука тут больше нет. Ладно, будут стрелки и замороженная петрушка. Вот, 3 минуты постоял без морозилки, уже укроп растаял. Ну что, друзья, все у нас снято, прогрунтовано. Так, поменьше звук. Снято, прогрунтовано, шторы сняты. Осталось помыть камин. Помыть камин, знаете почему? Потому что мы его будем перекрашивать. Я думала в темно-серый цвет, в серый, но думаю, что в такой цвет, как дрова, такой бежевый, бежеватый. Будем перекрашивать. Пока я начну клеить обои от этого угла. Роль шторы мне надо померять. Я посмотрела, надо мерять от штапика до штапика. Но это я, в принципе, помню. Будут просто карнизы и ночные шторы по краям. А тут роль шторы, планирую день-ночь. Полочка и телевизор будут перекочевать на эту сторону. Вся мебель старая будет выбрасываться, убираться. Это лежбище Дейзи. Она тут лежит, ползает. Поэтому не знаю, как убрать куда ее лежбище. Эту полочку планирую сюда. И телевизор на эту сторону. Здесь угловой диван со столиком журнальным. И по эту сторону будет столовая. Будет стол большой и 6 стульев. Но пока в роли большого стола будет у нас журнальный стол. Выдвигаться. Вот это было до.
У нас маникюрный салон. В маникюрном салоне все валяется на полу. Ты розовенький выбрала? Фиолетовый? Да фиолетовый. Ну, мне розовый отсюда, как лампа по цвету. А, ну если смотреть не в монитор, то да, такой фиолетовенький. Вот такой будет цвет, да? Ну, плюс-минус. Должен быть. Клубника 9. Бананы взять? Ну, бери какие-нибудь связочку. По 2,49. Килограмм 6 будет. Ну, давай возьмем какой-нибудь. Не знаю, как их выбирать. Яйца у нас еще есть. Колбасу. Так, зрители, подсказывайте, что в холодильнике не было еще. Какую колбасу взять? Любую. Изделия колбаски. Шашлычные какие-то по 11 рублей. Давайте возьмем. Надо маленькую сметану. Я ту выкинула. Какую? Семейная традиция. Это, наверное, не сметана. Продукт с заменителем молочного жира. Сметана какая-то греческая. Смотри, я такую не видела. С повышенным содержанием белка. Ну что, пробуем такую, нет? Надо что-то из йогуртов. Музыка орет. Активия. Держи. Такую. Питьевое будете? Да или нет? Ну вот на акции есть Савушкин черешня. Держи. И что еще возьмем? И ананас, дыня. На. Майонез надо на рыбу. Давай столичный Камака. Супер цена стоит. Молоко взяли. Ну, сахара я не смотрела. Точно нету сахара? Супер цены на масло. Но масло у нас должно быть еще в запасе. Вот, кстати, такое масло. А, это рапсовое. Такой марки 2,99 я где-то видела. А, в копеечке сегодня. Кусочек сыра. Посмотри, вот по 13 есть на акции. Давай возьмем. В принципе, и все. И водичку. Я уже попила, открыла ее питьевую. Так, покупочка на 54. Арбуз вышел у нас на 15 ре. 15,66 вторая позиция. Майонез. Колбаски шашлычные. Молоко, сыр, сахар, йогурт. Йогурт, био-йогурт. Сметана, бананы. Как его порезать? Так можно. Сейчас раз и зеленый. Даже не трещит. Нет, красный. О, внизу трещит. Прикольный. Ну, по виду неплохой, даже запах есть. Все, приятного всем аппетита.